Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же вездецы вся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю, прийди, вселись обны и очистины от всяких скверны, и спаси, блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподаем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподаем самому Христу Цареве и Богу нашему. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи мне подчися, да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящие мне злая. Да возвратятся обестыдящиеся глаголющими «благо же, благо же!» Да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебе, Боже, и да глаголют выну, да возвеличится Господь, любящий спасение Твое. Аз же нищесть и убог, Боже, помози ми, помощник мой и избавитель мой, си Ты, Господи, не закосни». Грехи всех, возьми бремя от меня тяжкое греховное, яко благоутробен дашь мне слезы умиления. Умилуй меня, Боже, помилуй меня. Тебе припадаю, Иисусе, согрешить и очисти меня. Возьми бремя от меня тяжкое греховное, яко благоутробен дашь мне слезы умиления. Умилуй меня, Боже, помилуй меня. Не вниди со мною в суд, нося мое деяние, словеса изыскуя, исправляя стремления, но в щедротах Твоих презирая моя лютая, спаси меня всесильнее. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Покаяние
раннее время прихождути Создателю моему. Возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробен дашь мне слезы умиления. Богатство душевное и жди в грехом, пуст есть добродетели благочестивых. Гладствуя же зову, милости подателю Господи, спаси мя. Преподобная Мать Мария, моли Бога. Преклончися Христовым божественным законом, к сему приступила есть и сладости неудержимое стремление, оставивши и всякую добродетель, все благоговейное ко едину исправила еси. Пресущественная Троице во единице поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Имени Пресно Его веки веков. Аминь. Богородице, надежде и предстательство Тебе поющий, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко владычица чистая, кающегося прими мя. Глаголят язву мне юношу в струб, ломех рядаева пияше, ты же не трепещешь, душа моя, окалявши плоть и ум, осквернивши. Стол помудрила, если создать я душе, и утверждение водрузите твоими похотьми, аще небы зиждитель удержал советы твоя, и низверг на землю ухищрения твоя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. О, как поревновал хламеху первому убийце, душу яко мужа, ум яко юношу, яко брата же моего тела убил, яко Каин убийца любосластными стремлениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Подожди, Господь, от Господа огни иногда, на беззаконие гневающее сожег содомляны. Ты же огнев жегла есть гиенский, в нем же и маши, о душе сожещися. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. У
Уязвихся, уранихся, все стрелы вражи, уязвившие мою душу и тело, все струпы гноения, омрачения вопиют раны самовольных моих страстей. Просерла есть и руце твоих щедрому Богу Марие, в бездне зопа ругашемося, яко же Петру человеколюбно руку божественную простре, твое обращение всячески иски. Безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, кающаяся мя прими, согрешивша спаси Твое есть создание, непрезренно пощади и избави мя огненного осуждения. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда к Тебе притекающих и пристанище сущих бури, милостивого Создателя и Сына Твоего умилостиви, и меня молитвами Твоими. Горе древле душе египтяны не уподобилась еси, поработившийся произволением и род чиновного Исмаила призорство. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Яковлю лествицу разумела еси душе моя, являемую от земли к небесем, под что не имела еси восхода твердо благочестия. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Священника Божия и царя уединена Христово подобие, в мире жития в человецах подражай. Обратися по стени души окаянная, прежде даже не примет конец жития торжество, прежде даже дверь не заключит чертога Господь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не буди столб сланой душе, возвратившийся вспять, образ да устрашит тебя Содомский, горев синок, спасайся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Моление, Владыка, тебе поющих не отвержи, но ущедри человеколюбчей подашь верою просящих оставление. Троице простое, несозданное, безначальное естество, в Троице певание моей ипостаси спасины, верою поклоняющейся державе Твоей. И ныне и присно, и во веки веков.
от Отца безлетно Сына в лето Богородительнице, неискусомужно родила есть и странное чудо, пребывши Дева даящий. Живота моего мало исполнено болезней и лукавства, но покаяние прими и в разум призови, да не буду стяжание, не брашь на чуждему спасе, сам мя ущедри. Царским достоинством венцем и багряницей одеян, многоименитый человек и праведный, богатством кипя и стады, внезапу богатства славы царства обнищав лишися. Аще праведен бяше он, и непорочен паче всех, и не убежел овление льстивого в сети. Ты же греколюбива, суща каянная душе, что сотворишь, аще часому о недоведомых случится найти тебе. Высокоглаголи уныне есть, жесток же и сердцем, вообще и всуя, да не с фарисеем осудишь имя, паче же митаре во смирение подашь тьми, едине щедре правосудие и сему мясо числи. Согреши их, досадив сосуду плоти моей явим щедре, но покаяниемя прими, в разум призови, да не буду стяжание, не брашь на чуждему, спасе сам мя ущедри. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Самый стукан бы страстьми душу мою вредя щедре, но покаяниемя прими, в разум призови, да не буду стяжание не брашь на чуждему спасе, сам мя ущедри. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не послуша гласа Твоего, прислуша к Писание Твое, законоположника, но покаяниями прими, и в разум призови, да не буду стяжание не брашь на чуждему спасе, сам мя ущедри. Преподобная Мати Мария, моли Бога о нас.
глубоких безместий, во глубину нешедшися, неодержима была еси, новостекла еси помыслом лучшим, крайние деяньми яве добродетели преславна, ангельское естество Мария удививши. Раздельное существо мне слитное лице, богословлю тебя троическое единобожество, яко единоцарственное сопрестольное, вопию тебе песнь великую, вышник трегуба, песнословимую. И рождаешь, и действуешь, и пребываешь, и обоюду естеством Дева. Рождейся, обновляет законы естества. Утроба же рождает нерождающая. Боги держа кощет, побеждается естества чин. Творит Боярика кощет. Чашую подражая душе, приди, припади к ногам Иисусовым, да тебя исправит и доходишь и право стези Господни. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Отче, не кладясь, если глубокий владыка, источи мне воду из пречистых твоих жил, да яко самаряныня не к тому пияй жажду, жизни бо струи источаешь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Силам да будут мислезы, моя владыка Господи, да умыю от зеницы сердца, и вижду тебя умно, света привечно. Преподобная Мати Мария, мой Бог, да он нас. Несравненным желанием всебогатая древу, возлюжлевший, поклонитесь животному, сподобилась иси жития, сподоби уба и мне, улучшите вышние славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Те Троице славим единого Бога, свят, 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 еси Отче, Сыне и Душе, простое существо, единица присна, поклоняемая. Из тебе облечеся мое смешение, нетленная, безмужная мать и дева, Бог, создави веки и соедини себе человеческое естество. Yeah.
спася, и уже погубил еси древле царскую драхму. Но уже к светильник притечу твоего слова взыщи и обрящи твой образ. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Восстань и побори, яко Иисуса молика, плотские страсти и гаваниты, лесные помыслы присно побеждающие. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. До страстей пламень угасиши, слез капли источила еси присно Мария, душею распаляема, их же благодать подожди мне, твоему рабу. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Бесстрастие небесное стяжало еси, крайним на земли житие Мати, тем же тебе поющим страстей избавитеся, молитвами твоими молися. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица есть проста, нераздельна, раздельна личней, единица есть естеством соединена. Отец глаголет и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя Бога нам роди, воображенна по нам, Его же яко Создателя всех моли Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Исчезоше дни мои, яко сонья восстающего,
тем же, як языки я слезю на ложе моем. Приложитеся мне летом живота, но кисая предстанет тебе душе, аще не всех Бог. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Припадаю ти, приношу тебе, якоже слезы глаголы моя, согреших, яко не согреши блудница, и беззаконного, яко и ныне, кто же на земли, но ущедри, владыка, творение Твое, и воззови мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Погребок образ Твой и растлик заповедь Твою, вся помрачися доброта и страстьми угасися спасе, священно ущедрив воздаждьми, якоже поет Давид радование. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Обратися, покайся, откри сокровенное глаголи Богу всеведущему, ты весь и моя тайная единя спасе, но сам мя помилуй, якоже поет Давид, по милости Твоей. Безусловная Матерь Мария, моли Бога о нас. Возопивши к пречистей Богоматери, первые отринула еси, неистовство страстей, нужно стужающих и пострамила, если врага за пеншага, но дашь ныне помощь от скорби мне, рабу Твоему. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Егоже возлюбила еси, Егоже возжелала еси, Его же ради плоти изнурилась и преподобная, моли ныне Христа рабех, якода милостив бы всем нам, мирное состояние дарует почитающим Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице простая, нераздельная, единосущная, и естество едино святое, и свет и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. Поем Тя, благословим Тя, поклоняемся Ти, Богородительнице, яко неразлучные Троицы породила еси единого Христа Бога и сама отверза еси нам сущим на земли небесная. Спасе скляницу, яко мира источавая на главу, зовуть якоже блудница, милости ищущая мольбу, приношу я оставление, прошу,
прияти. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Аще и никто же, якоже аз согреши Тебе, но баче прими мене благоутробня спасе, страхом кающеся и любовью зовуща, согреши к Тебе единому, помилуй меня, милостиве. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Пощади, спаси Твое создание, взыщи, яко пастырь погибшее, предвори заблуждающего, восхити от волка, сотвори мявча на пастве Твоих овец. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Егда судия сядешь, и яко благоутробен, и покажешь и страшную славу Твою спасе, о, каковы страх тогда, пещи горящей всем боящимся нестерпимого судища Твоего. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Света незаходимого Мати, Тя просветивши, от омрачения страстей разреши, тем же вшедший в духовную благодать, просвети, Мария, Тя верно восхваляющая. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Чудо нововидя, ужасавшися божественный в Тебе, воистину, Мати Зосима, ангела возрящего плоти и ужасом весь исполнявшийся, Христа поя во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Богу. Безначальне, Отче, Сыне, собезначальне, утешителю благи душе правой, Слово Божие родителю Отца безначально Слове, душе живые зиждей, Троице единице, помилуй мя. И мы не пресно и во веки веков, аминь. Як от обращения червленицы пречистая, умная багряница Эммануилева, внутрь во чреве Твоем плоти сткася, тем же Богородицу воистину Тя почитаем. Сердися, спаси мя, сыне Давидов, помилуй беснующийся словом исцеливый, глаз же благоутробный, к разбойнику мнерцы, аминь, глаголю тебе со мною будешь и в раи,
егда приду во славе моей. Разбойника глагола вошетя, разбойник бо благословяше тя, оба бо на кресте свисеста, но благоутробнее ко верному разбойнику твоему, познавшему тя Бога, и мне отверзи дверь славного царствия твоего. Тварь, содрогавшийся, распинаема тя видящий, горы и камни страхом распадахуся, и земля сотрясавшаяся, и ад обнажавшийся, и сомрачавшийся свет во дни, зря тебе, Иисусе, пригвожденно ко Христу. Достойник покаяния плодов не истяжи от меня, ибо крепость моя во мне оскуде, сердце мне даруй присно сокрушенное, нищету же духовную доси я тебе принесу, яко приятную жертву единя спаси. Судие мой, ветче мой, хотя и паки прийти с ангелы, судите миру всему, милостивым твоим оком тогда, видел мя, пощади ущедрый мя Иисусе, паче всякого естества человеча согрешивша. Удивилась и всех странным житием твоим, ангелов чини, человеков соборы, невещественно пожившие естество пришедшие, им же яко невещественно моногамо вшедши Мария, Иордан пришла еси. Милостивый Создателя, хвалящих тя преподобная Мати, избавитесь от озлоблений и скорбей, окрест нападающих, да избавившися от напастей возвеличим, непрестанно прославшего тя Господа. Андрея, честный отче, треблаженнейший пастырь Укритский, не пристай моляся, воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби и тления, и прегрешений безмерных, чтущий твою память верно. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельней единице по существу, яко свету и светом, и животу, и животом, животворящему и просвещающему концы. Град Твой сохраняй, Богородительнице Пречистая, Тебе бо сей верно царствуяй, Тебе и утверждается, и Тобою побеждай, побеждает всякое искушение, пленяет ратники, и проходит послушание.